Слева жиклер, от карбюратора двигатель Ланчин 20. Справа жиклер топливный мне изготовили на заводе. Видно, что у ланчиновского резьба вверху, здесь резьба внизу. Проточка под отвертку у ланчиновского не глубокая, кое-как его выкрутил из карбюратора. Здесь проточка глубокая, будет удобно вкручивать жиклер в карбюратор. Диаметр отверстия в жиклеры у ланчиновского больше. Здесь же отверстие идет конусом. Вначале широкое, а далее сужается. Привет всем из Якутии. Топовый двигатель Ланчин 20. У многих владельцев мотобуксировщиков с этим двигателем были проблемы, а у кого-то они остались. Основные проблемы — это плохо тянет двигатель, хлопки в глушитель. У кого-то двигатель глох через 500-700 метров. А кто приобрел двигатель без электростартера, на улице этот двигатель с ручного стартера не могли завести. Двигатель пинался в ручной стартер, были хлопки, но он не заводился. У меня тоже с этим двигателем были проблемы. Если при температуре минус 30, минус 35 он работал удовлетворительно, то при температуре минус 20 и выше он у меня периодически глох. Можно было 10-15 минут по накатанной дороге проехать с пассажиром, и он останавливался. 5 минут отдыхаешь и едешь дальше. При температуре 0 градусов и выше двигателя хватало на 200-400 метров пути. В чем же причина такой работы двигателя? Это в обогащенной топливной смеси. Эти двигатели общего назначения не рассчитаны на установку на снегоходы и мотобуксировщики. Данный двигатель раскручивается до 4500 оборотов. Если он стоит на генераторе, то когда мы открываем заслонку наполовину, то есть даем полгаза, двигатель на генераторе раскручивается моментально до 2250 оборотов. Если же этот двигатель стоит на мотобуксировщике, то когда мы даем полгаза, этот двигатель не успевает раскрутиться до 2250 оборотов. То есть топливо заходит туда в цилиндры больше, а количество оборотов у него меньше. То есть мы двигатель заливаем. Что же можно сделать, чтобы улучшить работу данного двигателя? Поменять топливный жиклер. То есть я поменял топливный жиклер, установил его с более меньшим диаметром, немножко доработал сопло карбюратора, и двигатель поехал лучше. Он уже перестал глохнуть даже в горку. То есть, в принципе, работал нормально. Но я много на нем не ездил, не успел, потому что его, так сказать, протестировать. У меня сломался модуль толкач. Но, в принципе, двигатель работать стал намного лучше. И самое главное, он перестал глохнуть. Далее я расскажу, какой я установил топливный жиклер в карбюратор и какие изменения сделал с соплом карбюратора. Карбюратор от Ланчина 20. Мне его отправила девушка. С этим карбюратором у нее мотобуксировщик плохо тянул. С глушителя стреляло как из пулемета. Мне уже изготовили жиклер топливный. Диаметр его меньше, чем жиклер, который я установил себе в карбюратор. Также я у себя в карбюраторе сопло, вот это отверстие в сопле запаял, и по всему диаметру сопла сделал 5 отверстий. Здесь сделаю точно так же. Еще одна проблема у этих карбюраторов — некачественные комплектующие. Вот эта резинка от крана, она при взаимодействии с бензином размягчается, и фрагмент ее забивает вот эти отверстия в кране.
в результате чего поплавковая камера плохо наполняется бензином, мотобуксировщик проезжает 200-300 метров и глохнет. Поэтому обратите, пожалуйста, внимание на эти вот манжеты. Приобрести манжеты можно в компании Ланчин. Стоит 90 рублей. Этот карбюратор я соберу, и весной мы его испытаем. Будет ли он лучше работать, чем вот этот карбюратор на мотобуксировщике, посмотрим. В теории он должен работать лучше, но как на практике, то есть мы посмотрим. Этот карбюратор я не буду отправлять девушке, я оставлю его себе. Ей я купил карбюратор от Лифана 15. Она уже установила его на свой мотобуксировщик и говорит, что он летает как ракета. То есть все проблемы, которые у нее были с этим карбюратором, у нее ушли. Я еще в марте месяце своим знакомым, у кого Ланчин 20, рекомендовал устанавливать карбюраторы от Лифана 15. Кто установил, в принципе, доволен. Почему именно карбюратор от Лифана 15, не от Ланчина 15? Потому что, как я уже говорил, у ланчиновских карбюраторов более некачественные комплектующие. Также у карбюратора Лифан 15 есть регулировка качества топлива и регулировка количества оборотов, вот этот винтик под отвертку, что очень удобно. Так что у кого есть проблемы с двигателем Ланчин 20, он чихает, плохо тянет, то есть можно попробовать установить карбюратор от Лифана 15. Всем пока, всем владельцам Ланчинов 20 желаю самого светлого и ясного в жизни, чтобы двигатель не подводил. До новых встреч!